Среди вековых деревьев и высоких берегов несет через Смоленщину свои прозрачные воды речка Угра. Тихий шелест травы, неповторимый аромат цветущего сада. Девушка с надеждой и тоской, смотрящая вдаль с крутого берега. Быть может, именно такая картина однажды предстала взору молодого поэта Михаила Исаковского, а в голову пришли сразу такие строки. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. А вот интересная история, которая произошла с этим вариантом песни на мотив Катюши. Наш вишневый сад цветения снова, и плывут туманы над рекой. Выходила Катя Иванова на высокий берег, на крутой. Выходила Катя Иванова на высокий берег, на крутой. Выходила, твердо порешила мстить врагу за родину свою. Сколько воли, сколько хватит силы, не жалея молодость в бою. Сколько воли, сколько хватит силы, не жалея молодость в бою. Военный летчик и краевед Николай Семенович Сахно из Краснодарского края обнаружил, что у Кати Ивановой был вполне реальный прототип. Отважная, гордая девушка из станицы Медведовской, что на Кубани. Добровольцем уйдя на фронт, Катя сразу же попала под Сталинград, где была и санитаркой, и пулеметчицей. А в составе роты связи авиационного полка прошла свой героический боевой путь от Волжских берегов до Балкан. Была награждена боевыми наградами и отмечена благодарностями командования. Впервые «Катюша» прозвучала 27 ноября 1938 года в колонном зале Дома Союза в Москве. Вместе с оркестром под управлением Виктора Клюшевицкого ее исполнила Валентина Алексеевна Батищева, джазовая певица, выступавшая с джаз-оркестрами в фойе кинотеатров и на эстраде крупнейшего тогда столичного ресторана «Москва». Офицерский корпус, заполнивший зал, трижды вызывал песню на бис. Но также есть мнение, что первое исполнение произошло немного раньше. Да и то, случайно. На последней репетиции нового оркестра госджаза оказалась Лидия Русланова, и она не удержалась, исполнив песню через несколько часов по памяти на концерте в том же самом колонном зале. А между тем, песня «Быстрее ветра» распространялась по стране. Ее подхватили Лидия Русланова, Георгий Виноградов, Вера Красовицкая, а вслед за ними профессиональные и самодеятельные коллективы. Ее пели в городах и селах, на демонстрациях и в домашнем кругу. Яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла. Пусть он вспомнит девушку простую.